Всех приветствую. У нас вторник. Яблочки надо оборвать. У нас сегодня тепло, солнечно, тихо. И ночью было тихо. Вот уточки уже скупались. Я вчера сделала неправильно, поставила корыто с водой на самый верх, и они разлили. Сегодня уже исправила все. Поставила корыто вниз, еду наверх. Все. Все уже, наверное, скупались, потому что вода красивого цвета. Да, утя. Так, коз я тут сегодня не привязывала. Ой, буряк. Буряк, наверное, надо вырвать, или он вырастет еще. Что-то не знаю. Так бы вырвать, уже кур выпустить. Ну, так они ж склюют. Какой-то все равно худой. Вот я его прорвала. Рядом нету никого. И все равно вот он худой. Хотя он там толстый есть. Ладно, сейчас коз покажу. Так. Вот они тут. Газели и антилопы. Марси ходит так. Марси я привязала. О, вы видали, что делает? Ах ты. Кроме как коза никак не назовешь. Противная. Стучит во второй козе, и все. На тебе. Стучит. Марсина, подходи. Мне тут написали комментарии, что у вас везде свинарник, и вы привыкли жить в грязи. Спасибо, насмешили. Сравнила меня с человеком, который живет в Германии, у которого работают работники в хозяйстве. О, даже ничего отвечать не буду. Посоветовала не смотреть. Не знаю, с какой страны это она мне писала. Но явно у них все в порядке, не с Украины. Ну, а мы будем жить в грязи, да козы. Марси, ешь. Куда ты собралась? Так, сейчас покажу богомола. Максим выпускал сюда в колесо. Кстати, вот он. Мне кажется, его кто-то наступил. Но это была она вот отложила яйца, прилепила. И теперь у нее не такая толстая пузень. Ну, видимо, на нее кто-то наступил. Что-то я так подозреваю. Ладно. Куда тебя, не знаю, иди, ползи. Может, там что-то съешь. Так, ну у нас ничего нового, да, сегодня праздник Михайлова чудо. Барсик! Всех поздравляю с праздником, всем добра, любви. Ну и только всего хорошего. Барсик, что ты лежит? Лег полизать лапку, да? Ты лег полизать, сейчас тебя хищная коза боднет. Иди сюда. Много поймал мышей. Мышей уже много наловил. Котях. А, котях. Такой котях. Черный, в темноте не видно кота. Ну, у нас что у нас? Свет, вода и газ у нас все есть.
Вроде так по сторонам тихо. Ночью писали, в соседних городах было громко, но я не слышала. Я храпла. Вот так. Ой, Барсик отпал. Ну что ты мне? Марта. Возьму лозину и лясну. Так, все, Барсик, выключаю. А сейчас у нас передача в мире антилоп. В мире антилоп. Одна лежит Барсик. О, все. В мире антилоп. Одна делает что-то козье, вторая отдыхает. И тут, конечно же, ой, будь здоров, Барсик, которому всегда скучно. Да, кит? И не отходит от Марты, хоть та ее, ну, уже отбивалась. Уже она так немного отбивалась именно рогами. Он чешет, чешет. Чешет роги. Клипсу забыла все позвонить, надо спросить, может ее снять можно. Ой, Барсик. Ладно, так у нас и день проходит. Все где-то поразбегались. Барсик, да? Барсик. Пропускает ловлю мышек, тут пропускает. Ну что ты меня куськаешь? Себя кусай. Себя кусай. Ой, зачесалась что-то в коте. В коте. Все, отстаньте. Ну, у нас вечер. Дни стали короче. Так что уже и вечер. Сентябрин. Надо пересадить. Я его привязала. Посрезала все флоксы. Розы оставила. Так особо ничего больше не убирала. За зиму оно все само уберется. Поспиливала смородину. Может, кто помнит, тут была смородина. Но тут ей очень не нравилось. В общем, она вся была больная, кривая. Я вот оставила. Вот она. Одна, вторая. Там еще за двор она вылезла. Там он еще маленький кустик. Это потом пересажу, когда уберется с соседнего участка. Там сложены у нас дрова, всякая солома. Ну, в основном дрова, доски, всякие стройматериалы. Когда уберется оттуда, тогда я пересажу. Под забор хочу туда ряд флоксов высадить. Флоксы сильно люблю. Ну, а так особо днем ничем серьезным не занимались. Это уже к вечеру у меня такое появилось тут. Убрать. Черноплодная рябина висит. Виноград. Почти поспел, воробьи портят. Прилетают, клюют ягоды. И на них сразу налетают осы. И всякие другие, те, кто любят его. И едят. Да, и замечание мне было от женщины из Украины, что у меня у курей лежит овно везде. И вот так вот делать непристойно. Нужно сделать кормушку, чтобы все лежало в кормушке. Но у меня вот кормушка, но не вижу смысла абсолютно курам насыпать в кормушку. Они зайдут и все выгребут. Вот как эти кабачки, которые они потом съедят.
и все остальное. Городской человек, который видел кур только в Ютубе, понятия не имеет, как ведут себя куры, тем более утки, как они какают везде, выгребают. Ну, тут ладно. Она мне написала, что мне пора прибраться, я живу в грязи, и дети мои живут в грязи. Но мы тут не живем в загоне, тут куры живут, наверное. Следите за своей грязью лучше, я же к вам не лезу со своей грязью, да, курица? Сбросилась. Так, в мире антилоп отдыхают. Еще мы сегодня спалили костер. Спалила тут всю смородину, которую козы не доели. Муж заделывает крышу изнутри, с чердака. Дети играют в игру. В игру. Да, Газель? На этом мы все закончим. Свой репортаж из грязи. Всех благодарю за просмотры, за комментарии. Спасибо всем, кто там заступался за меня в комментариях. Я ни в коем случае не обиделась на того человека. Посмеялась, конечно. Ой. Ладно, всем тихой, мирной ночи, мирного неба, хорошего настроения и до встречи в новых видео. Да, Марта?